Обучиться ремеслу и сделать благое дело. Такую возможность получили все, кто пришел на благотворительный мастер-класс, прошедший в крымской столице. Все собранные на этой акции деньги организаторы решили направить на лечение жительницы Симферопольского района Венеры Асановой. Врачи диагностировали у нее рак. На мастер-классе каждый мог найти себе занятия по душе – пошить фес и украсить торт, обучиться искусству эбру и декупажа. Особой популярностью у детей пользовались уроки по изготовлению игрушек из фетра и слаймов. На данный момент мы делаем мастер-класс вот такую сову. Дети очень любят, для них это удобно и быстро. Наклеить и готовая вот такая вот игрушка. Biz ballarını öğretemiz slime yapmağa. Ballar yaparlar slime evge alırlar ve oynayırlar. Gerek клей. Biz alırız iki клей. Прозрачный ve beyaz клей. Son tetrabaratni, разные краскаларını koyamız. Blöstkalar koyamız. Öyle şeyler. Son ballar beğenir. Ya beğenirler, yaparlar, дастилер yapmağa. Эльдар Аблаев на протяжении многих лет занимается изготовлением изделий из кожи. На мастер-классе он учил детей делать кожаные браслеты. Ауыралға қалған адамларға ярдым үшін, Аллахтан севап қазанмақ үшін, маға шо иш бек, насыл десем, жаныма ратлық бере. Мастер-классы вызвали у собравшихся неподдельный и живой интерес. Я делаю наш традиционный крымско-татарский головной убор для девушек-женщин, фес. Я люблю фесы, их у меня много, ношу. Вот не было зелененького. И плюс, конечно же, главная цель – это благотворительность. Сегодня мы сюда пришли всей семьей. У нас в планах поучаствовать во многих мастер-классах, научиться чему-то новому. Сейчас я участвую в мастер-классе по изготовлению кожаных браслетов. Это очень полезное мероприятие. Bir kadın rakniyen hastalandı. O için mında keldim yardım etmeli ona. Ben bugün yakşını bek beğendim. Мне самое больше, наверное, понравилась мехенди, потому что она надолго остается и очень красиво получается. Я сюда пришла только потому, что я помогаю тем самым людям, которые нуждаются в этом, то что наши деньги для них это помощь. Дочь Венеры Асановой Диана Кемалова и сама более 5 лет занимается благотворительностью. Мы не можем пройти мимо нашего волонтера, который сам неоднократно шел на помощь, помогал всем и каждому, кто только просил о помощи. И даже если не просила помощи, Диана все равно в первую очередь всегда бежала. Она всегда жертвовала своей работой. Она жертвовала абсолютно всем, только чтобы помогать. Все мы ее знаем как чистого, открытого, доброго и очень замечательного человека. Именно поэтому сегодня, когда беда постучалась к ней, в первую очередь к ней идет на помощь ее семья. То есть это мы, это волонтеры. В ходе акции удалось собрать 267 тысяч рублей. Уже на этой неделе Венера Асанова отправится на лечение в Турцию.